Юные баскетболисты из Басарабяской спортшколы встретились на одном поле с командами из Чедерлунги и Каушан в ходе товарищеского матча. Главной целью этого турнира является привлечение как можно больше детей к занятиям физической культурой и спортом. Потом подготовка к чемпионату республики и, конечно же, выявление одаренных детей для дальнейшего участия в сборной республики Молдова в баскетболу. Одним из первых их поприветствовал глава района Басарабяска Николай Кендигелян. Спасибо вам за то, что вы приехали. Самое главное – это будет очень хорошая тренировка, другие двери чемпионата Молдова. Игроки всех трех команд были настроены на победу, но волнение тоже присутствовало. Страшненько немного. Еще есть четыре игры. Надо взять в себя силы и играть и играть. Ну, атмосфера очень напряженная. Наши очень хорошо играют. Сначала продували немного, но теперь мы наравне. Есть оформлем портанцы. Для нас очень важно выиграть данный турнир, чтобы показать всем, как мы умеем играть в баскетбол. Хотя болельщиков в зале было немного, без поддержки баскетболисты не остались. За какую команду ты болеешь? Спортшкола Каушан. Что ты пожелаешь им? Чтобы они не боялись и были храбрыми. Слушать советы тренера и быть внимательными во время игры. По словам тренеров, подобные товарищеские матчи позволяют ребятам перенимать навыки игроков из команд соперников. У нас у тренеров говорят, даже самая худшая игра ⁇ это лучше, чем тренировка. Дети по-другому настраиваются, дети играют против команды противника, и они с каким-то энтузиазмом играют другим. Поэтому это очень большой плюс. Борьба за первенство проходила весьма напряженно. Каждая команда прилагала все усилия для того, чтобы одержать победу. По результатам сыгранных матчей первой стала команда спортшколы города Каушаны. Второе место досталось хозяевам турнира Басарабчанам. И на третьем месте оказалась команда спортшколы из города Чедерлунга.